Будь ласка, взагалі судове засідання, на ваше поток чи були якісь упереджені моменти і чого окремо за Ще раз рішення? Я вже отвечав на этот вопрос. Я е, никогда никаких прогнозов по делам не видели. Я считаю, необходимо выполнять свой долг, а ну, принятие решения – это дело суда. Поэтому давайте дождемся его вместе с вами и выслушаем. Если суд намерен, одно могу сказать, соблюдать требования закона, то решение может быть одним единственным. Другим решением это, мне кажется, убедительно доказали как мои коллеги, так и я все, что считал нужным, я высказал по этому поводу. Единственное, что хотел бы добавить, что если бы мы, вдались в исследование тех самых доказательств, о которых я говорил. Вот 423 листа, предоставленные нам глубокой ночью, вчерашней, вот, вчерашней ночи то здесь было бы очевидно каждому из присутствующих в зале, поверьте мне, из стороны, даже которая совершенно враждебно относится, любой человек вынужден был бы признать, что ни единого доказательства в тех материалах которые представила обвинение в обосновании своей позиции о том что человека нужно арестовать только потому что это кому-то оказалось вдруг нужно после двух с половиной лет его нахождения тут после э, того как он единственный оказался и э, гражданином и мужчиной и позицию занял, и достойно и, и ведет себя достойно до настоящего времени мне кажется, Давайте дождемся решения. Ну а про какую миру запобежного заходу клопотая Мне кажется, мы недостаточно убедительно тогда объяснили. Дело в том, что по задержан Ефрем, не закон, не обоснован, не просто с грубым нарушением закона, а с совершением преступления, о чем констатировано прямо в протоколе его задержания о чем э, изложено в моем ходатайстве адресованном на имя следователя это прямо написано самим следователем в этом протоколе почему я объяснял э, это обстоятельство дело в том что Ефремова задержали как лицо подозреваемое совершение преступления на самом деле он таковым не являлся до вчерашнего вечера а задержан напомню он был позавчера утром поэтому задерживать его было незаконно и необоснованно кроме того протокол внесли еще ко всему прочему сведения, которые являются заведомо неправдивыми. В этом и заключается уголовное правонарушение, допущенное при составлении этого протокола. Это что касается задержания. При таких обстоятельствах, кроме того, после этого ему было объявлено подозрение. подозрении. Вот о подозрении.